Разбираться в видах военной техники, знать все тонкости работы автомеханика, а главное – управлять бронированными машинами, учат в необычной школе ДСА в «Свободном». Здесь старшеклассники одновременно могут получить самые обыкновенные права, чтобы водить легковое авто, а могут стать водителем военного бронетранспортера, практически танка. Конечно, не все, а лишь те, кто стремится служить в армии. На одном из уроков побывала Екатерина Икунова. Экипажи, к машинам! Еще совсем недавно Денис Балачков такие бронированные машины видел разве что по телевизору. О том, чтобы стать членом экипажа и тем более самому управлять МТЛБ, так сокращенно называется многофункциональный бронированный военный тягач, старшеклассник не мог и мечтать. Но ему предложили попробовать. На урок к выпускникам приходил сотрудник военкомата. Денис записался в местную школу ДСАФ. Теперь, после возвращения из школы, он переодевается и спешит на танкодром. Сегодня боевая задача – миновать противотанковый ров и доставить пушку на огневую позицию. В экипаже трое мальчишек и опытный инструктор. Денису Балачкову доверили управлять вездеходом. Он прошел практически весь курс обучения – три месяца. Говорит, один вид этой мощной машины вызывает у него восторг. Как бы азар такой есть. Как бы скорость вот этого вот, подъемы другие. Не то что ну, на машине же так не заберешься. Мощь чувствуется. Главное, что вот она орет как не «Жигули» простая, как настоящий танк. Прежде чем сесть за рычаги бронированного тягача, будущие призывники изучают устройство военной техники. Уже после шести недель занятий они знают, как закрепить гусеницы, заправить боевую машину горючим, устранить небольшие неполадки в работе двигателя. Эти навыки школьники ежедневно отрабатывают на тренажерах. После сдачи теоретических экзаменов школьников распределяют по группам. Кто будет учиться на водителя тяжелых грузовиков, а кто управлять бронетехникой. Пока здесь только две специальности. С предложением готовить для армии специалистов в ДСА в год назад обратились военные. Наши ребята для подготовки приходят по направлению отдела военкоматов Амурской области. И мы в течение трех месяцев из них делаем специалистов, те, которые пойдут в вооруженные силы и будут по этим специальностям служить. На сегодняшний день значит, у нас обучается порядка 60 человек вот, по этим специальностям. Значит, уже выпущено на сегодняшний день еще порядка 40 человек. Все эти ребята теперь служат в моторизованных пехотных и танковых войсках Восточного округа. Курсант школы Десаф Александр Федотов после месяца учебы твердо решил, когда закончит 11 класс, сначала пойдет в армию и только потом будет поступать в ВУЗ. После, сразу после учителя Десафа. После исполнения 18 лет. Какие? Да? Ну, думаю, а, в автомобильные. После демобилизации умение управлять вездеходом тоже не будет лишним. На гражданке специалисты, разбирающиеся в гусеничных машинах, на расхват. Такие вездеходы только где-то в тайге используются. В определенных организациях. Это электросети, нефтяники, там газовики. Это все тайга. ЛЭП обслуживает. Есть уже и хозрасчетники, которые хотят получить такую специальность. Денис Балачков о том, где будет работать после службы в армии, пока не задумывается. Он готовится к сдаче экзаменов на танкодроме. А еще молодой человек учит устав и пришивает подворотнички к выданной в школе ДСА в форме. Ведь совсем скоро он станет солдатом-срочником. Екатерина Якунова, Юрий Рыжов. Новости дня. Информационное агентство «Порт-Амур».